Большинство людей думают, что храп– это просто звук, но на самом деле это симптом того, что дыхательные пути, они частично перекрыты, и мозг, он получает меньше кислорода. А если меньше кислорода для мозга, это постоянная усталость, тревожность, плохая память и даже проблемы с кожей. Если ты или твой партнер храпит, это не просто неудобство, это звонок от организма, сигнал, который говорит: эй, у нас проблемы с дыханием, и это влияет на все, на ваши гормоны, сон, вес, отношения, энергию. Так что лечить храп– это не про тише спать, а это про дольше жить и качественнее жить свою жизнь. И как же это скорректировать и помочь этой проблеме?